С праздничком вас. Нет, мы едем только. А, деда Вася? Ага. Дядя. Ну. Понятно. Нет, мы домой сразу поедем. Ну, завтра заедем пораньше. Перед линейкой. Кто отключается? Это что? Да там строительная техника. Алло. Ну, я что-то не поняла, что-то прерывается все. Как себя чувствуете? Там дождь идет тоже? Че? Тут вообще ливень такой вообще. Ну, тут даже с градом был. Не, а тут несколько раз за день, раза 4 ливень проходил. Ясно. А что там, Альбинка, говоришь, температура, что ли? Ну, она дома? А то Андрюхи заразился. Понятно. А Шурик там? Что, нормально? Ну, ясно. Все там. Завтра ему готовятся. Ясно. Ну, мы завтра еще зайдем, потому что нам надо дневник взять. Сказали, дневник я получу. Так вот. Ну, ладно тогда. Ага. А? Нет. Да, это мы же приехали вечером в пятницу. Так что нормально. А, ну он к Сашке ездил в бокс. Они там весь день пробыли, а потом вечером на дачу опять. Вот, так что домой не заезжал. Ну ладно, в общем. Давай, до завтра. Пока. WhatsApp тебе скачаем. Так мобильный интернет, это как? Надо позвонить туда и... Позвонишь, да? Вечером. Позвонишь. Сейчас можешь позвонить. Куда? А я Альвина знает. А она нам сказала, да, вот это. Ну, она мне говорила, куда звонить. Я не помню. Что-то 6.1 какой-то кто-то. Ну, что там? Это их справочник. Алло, привет, доходяга. Че, прям совсем путать? Ну ты даешь. Осень только началась, ты уже валяешься. Че это ты, где это ты подцепила? В смысле, ну, я так понимаю, ты простыла? Ну, а ты пьешь что? А?
папу не подходи к маме. Знаешь, похоже на это. Но тоже на грипп похоже. Она тоже резко начинается температура. А потом уже начинают вылазить все эти болячки. Ну а ты его хотя бы 3 раза в день пьешь? Ну не забывай разные пить. Я вообще по-хорошему лучше этого, знаешь, он или папа пошли. Обидола возьми. Или там когда целый, что-то такое противовирусное, чтобы комплекс. Нифига. Эти разлетаются. Ё-моё. Да, да. Ну, это вон с Kia. Железяки. Железяки с Kia летают. Нафига тут. Проезжаем мимо Меги. Тут вот напротив Kia Motors. И они как бы каким-то этим сайдингом покрыты, ну вот этими пластинами красными. И их ветром отрывает, и сейчас вот они По дороге он летает. По дороге, по всей этой. Да. Надо, блин, быстрее звонить. Фига себе. По Бодроловицке. Вон, нифига, космоны бежат. Ой, мамочки. Тут, наверное, и по машинам шибало, что ли. Ну тут вообще над дорогой прям летает. Такая херня на крыльце. Ясно, всё. Слушай, а куда звонить, чтобы мобильный интернет подключить? Лучше соединиться. И просто это, чтобы выключили, да? Ну как вот у нас церковь. Да.
Металлические. металлические, которыми облицовывают для красоты. Итальянцы, наверное, делали. На сопли прилепили. Главное, вроде ветра-то особо нет. Ну, Они там прям так летали, да? может, именно Интересно. там завихрение какие-нибудь. Куда-то аж за Икею не летели. Ну, нифига. Я сначала думал картон, что ли. Ну, Потом я посмотрю, тоже еще думала. что-то. Я вообще думала, что это сначала птица, потом пригляделась, а вообще какие-то большие. А вот это вот белое, это буква, по-моему, Ну, лежала. по-моему, какие-то эти. Да поди на них же и были что-нибудь Ну. прилеплены. Kia Motors.